Hold up. Всем привет, с вами Данил Флэш. Сегодня мы будем узнать, кто сильнее, громовержец или дровосек. Будем узнавать мы с моим другом. Ник у него KitKat. Спасим мы сначала по одной вышке. Потом ставим с конца карты войско. Ставим ярость. Ставим одну скелетиков и скелетиков маленьких 3. Ставим разряд. Ставим, чтобы он готовился уже. Ставим еще один сборщик, ставим на них ярость. Сейчас он снесет мне одну вышку. Потом начну сносить ему вторую вышку. Так, дофаем этих. Сносим вторую вышку. Ставим сборщик. Ставим еще сборщик. Ставим на них ярость. Ставим дровосека. Клонируем дровосека. Так, все. Сейчас будем сносить главную вышку. Начинаем запускать. Так, ставим еще зеркало. Клонируем. Ставим клон. Ставим ярость. Громовержцы оказались сильнее дровосека. Я думал, будет наоборот. Ну и с вами был Данил Клэш. Всем удачи. Всем пока.